Москве состоялся фестиваль остинской культуры «Фарн». Гостями праздника стали более 12 тысяч человек. Территория фестиваля была разделена на тематические секторы. Все желающие могли опробовать блюда остинской кухни, увидеть национальные танцы, а также познакомиться с историей народа. В одном из павильонов прошли спортивные состязания, где были предусмотрены показательные выступления молодых борцов из Осетии и Москвы. Кульминацией праздника стал гала-концерт. Добавим также, что руководство Москвы приняло официальное решение. Одна из новогодних елок в этом году будет подготовлена специально для детей из Осетии. Благодарность организаторам выразил председатель правительства нашей республики Сергей Такоев. Естественно, сегодняшнее мероприятие было невозможно без активного участия и поддержки мэрии Москвы, лично мэра города Сергея Семеновича Собянина. Поэтому от имени не только диаспоры, и от главы республики, от всех жителей республики хочу сказать слова благодарности в адрес руководства города Москвы. Но сегодня первое мероприятие, но мероприятие, по-моему, очень хорошее получилось и дает возможность москвичам узнать больше о жизни, бытии одного из многочисленных народов нашей России. В бизнес-инкубаторе IT-парк «Алания» вновь обсудили развитие интернет-технологий. В рамках конкурса стартапов DoIT здесь состоялся так называемый Demo-Day. Основные задачи форума – поиск перспективных проектов и помощь в финансировании. Отбор лучших IT-проектов проходит в рамках 4-го Всероссийского фестиваля наук. Одной из отличительных особенностей форума является отсутствие возрастных рамок. В конкурсе участвуют как опытные специалисты с высшим образованием, так и студенты и даже школьники. 9 октября в рамках конкурса DoIT откроется школа стартапера. Для всех желающих пройдут специальные семинары и мастер-классы. Финал запланирован на 10 октября. В этот день состоится защита проектов и оглашение списка победителей. Одним из призов конкурса будет участие в акселерационной программе от данных фондов. А акселерационная программа – это плотный график, плотный процесс обучения, в результате которого проекты выходят на рынок. Проекты молодые, не хватает им знаний рынка, экономических каких-то компетенций, предпринимательских. В любом случае нужно заниматься, нужно изучать бизнес-процессы и изучать рынок. В рамках проекта «Люблю Осетию» во Владикавказе прошла встреча с археологом Маратом Бакушевым. Начальник Змейской экспедиции рассказал о результатах многомесячного труда, а также представил фотографии и научные данные раскопок в районе Ильхотовских ворот. Марат Бакушев рассказал и о том, как именно происходил обряд захоронения у представителей северокавказской культуры, населявших эти места. Особое внимание он уделил особенностям быта народа. Кроме того, по словам археолога, найденные артефакты позволили сделать сенсационное предположение. Теперь ученые могут с уверенностью говорить о том, что первые люди возле Ильхотовских ворот появились еще во 2-м тысячелетии до нашей эры. Ранее же предполагалось, что заселение этих мест произошло с 11 по 6 века до нашей эры. Ведем эти работы в связи с реконструкцией федеральной трассы F-29 Ростов-Баку. Трасса эта проходит по участку Змейского катакомбного могильника, который является эталонным памятником для истории и культуры Центрального Кавказа и всего региона в целом. Всероссийский культурно-оздоровительный фестиваль «Мирный Кавказ» открылся во дворце спорта «Манеж». Участие в турнире приняли свыше 1000 человек из разных регионов России, а также из Армении и Южной Осетии. В составе команд мальчики и девочки в возрасте от 10 до 18 лет. Медали разыгрывались в 9 видах единоборств, среди которых самбо, рукопашный бой, джиу-джитсу, тайский бокс и другие. Фестиваль проводится Министерством спорта, туризма и молодежной политики России при поддержке Российского союза боевых искусств и Министерства по делам молодежи, физической культуры и спорта Северной Осетии. Организаторы отмечают, с каждым годом интерес к турниру растет. Подобный фестиваль в нашей республике проходит в 4-й раз. Если взять историю, как вообще зародилась идея, к сожалению, после трагических событий в Беслане, исполком Российского союза боевых искусств, здесь филиал, мы подумали, какое можно придумать мероприятие, в котором бы дети могли высказаться за мир, поучаствовать в мирном каком-то процессе.
Традиционный турнир по мини-футболу среди подростков прошел во Владикавказе. Соревнования проводились в рамках всероссийской профилактической операции «Дети России». За победу боролись 8 команд из Владикавказа и районов республики. Некоторые участники приехали со своими группами поддержки. По их словам, турнир получился ярким и зрелищным. В результате победителем стала команда сотрудников подразделения по делам несовершеннолетних. Второе место заняли подростки из Моздока. Бронза – объединенные команды Правобережного и Алагирского районов. Сегодня в рамках всероссийской операции «Дети России» проводился турнир по мини-футболу среди дворовых команд, в которых принимали участие так называемые трудные подростки. Также одной из команд была представлена команда подразделения по делам несовершеннолетних. Всего в участие в соревнованиях приняли более 40 подростков.